Здравствуйте, дорогие друзья! Как и обещал, записываю видео. Первое мое знакомство с аппаратом. Когда доктор дал его домой, мы приехали. Ну, одел маску, лег без проблем. Заснул, конечно, примерялся. Одевать ее тоже там, пока подтянулся лямки. Все, в общем. Проспал я тогда порядка 6 часов. Встал с утра. Вы не поверите, ощущение было, как будто опять 20 лет тебе. Энергии было просто колоссально. Мы съездили опять в Краснодар после первой ночи, с утра поехали. В машине сидеть было невозможно. Энергия перла так, что просто не объяснишь словами. Это как заново родился, как будто. Мы приехали, там подкорректировали все, буквально там 5 минут были на приеме. Подкорректировали там дыхание, там, ну, свои параметры доктор там сам знает с аппаратом, как с этим. Все, приехали, ну, целый день, я говорю, я усидеть не мог. Вторую ночь поспал, ну, результат у меня, я дышу, бегаю, да, единственное, что было, это, конечно, давление, отдышка сильная, все, но у меня после первого применения я перестал засыпать. У меня был первый такой день, второй день, да, когда я с женой еду, в машине разговариваем, я там не в трамвае, мы доезжали в Краснодаре до Сити, бросали, потому что по городу ехать неудобно было. В трамвае стоя стоишь, засыпаешь, все, тут просто было, не объяснишь это, как будто полетел. Все, вторую ночь, потом еще 2 ночи в другом аппарате пробовал, он говорит, для сравнения, в общем, тот аппарат французский мне не подошел. Ага. Ну и все, было решено, домой приехали, было решено, что давай заказывать, потому что 2 варианта, да, 200 тысяч аппарат, 200 тысяч печальный исход, примерно по стоимости, да, плюс-минус. Заказали аппарат, мы его месяц ждали, пришел, мы брали через клинику, через доктора, потому что это была гарантия того, что мы получим аппарат. Мы сразу его у доктора настроили. Все, я домой приехал, там попробовал у доктора, там полежали, все, ну, в общем, все. Забрали аппарат, приехали домой. Ложиться спать, а я маску не могу одеть. Вот это был шок. Я просто понимаю, что я в этой маске не могу одеть, я задыхаюсь. Все-таки месяц прошел, правда, я так скажу, неделю я бегал на вот этом тем, что я 4 дня проспал. Я неделю, даже больше недели, дней 10, у меня энергии было просто, я не засыпал вообще больше. Я не засыпал. А потом началось, уже прошло дней 10, уже после майских праздников у меня началось опять. Сидишь, начал клевать носом. Хочу сразу сказать, что ночью вставал, я говорю, то, что вот я считал там 17-20 раз я вставал там примерно, самое больше было, да, потом я вообще перестал. Ну, 2 раза, может, 3 там в туалет сбегаешь, все. То есть у меня, блин, пошла жизнь. Я даже потом, когда уже не спал, там 3 недели после того, как у меня чуть больше месяца получилось, что я без маски, уже все равно у меня уже все, я как бы чуть приподнялся, как сказать, ну, пошло улучшение. В общем, одевать маску, у меня потом, уже спустя вот эти пару недель, начал опять возвращаться, опять засыпать, сонность, прям отдышка такая началась, все, прям 5 шагов, стоишь, дышишь. Привозим аппарат домой, все настроили, там увлажнитель, ну, я отдельно покажу свой аппарат, как настраиваться, какие там плюсы-минусы, не то что плюсы-минусы, там такие моментики, секретики. В общем, одевать маску я не могу. Мне страшно. Ну, в общем, сидел я с этой маской в руках, телевизор включил и сижу. Сижу, страшно одеть. Я понимаю, что это мое спасение.
Аппарат дома, он уже мой. Если там как-то, видимо, доктор, я, ну, обязан был ее одевать. Я одевал, не боялся, я не задумывался о том, что я там задохнусь, нет. Все. Здесь я почему-то испугался одевать, и мне казалось, что я задохнусь. Я отдельно покажу маску, расскажу за нее все тоже. Ну, в общем, я не мог ее одеть, у меня был страх бешеный. Я сидел с маской, 2-3 часа ночи, я уже засыпаю, меня вырубает очередные разы. Я маска в руках, я понимаю, что надо одевать, аппарат включен, все. Начинаю, я так сначала одевал. В интернете ничего нет. Врачи что-то там рассказывают, но они не дышали, они сами, у них не было такого, как у меня. Жизнь зависела от этого, выживания, и все зависело от этого, вся моя жизнь. Начал я ее потихоньку одел, дышать страшно, я палец сунул. Ага, вот воздух идет, он там аппарат качает, это я все потом в дальнейшем расскажу, покажу. Палец сунул, воздух проходит, мне вроде легче дышать. Через нос я не мог, ну, надо носом дышать. Ртом, ну, неудобно там оно, кто потом будет пробовать, будет видно, что неудобно. Я носом дышать тяжело. Нос забитый, давай там пошел мыть туда, никак забитый. Дышится хорошо, а в маске кажется, что ты вообще не дышишь. Ой, давай пошел пшикать, там, что там мыть, промывать, господи. Одеваю, все, кажется, оно еще ж маска сама вот так одевается. И получается, что поджимает пазухи немножко. Хотя силикон мягенький, все, ну, кажется так. Это сейчас-то я уже знаю, что ничего там не поджимает. В общем, я одевать маску никак. В общем, я кое-как ее напялил, на липучках там все. С этим и начал вырубаться, видимо, рука выпала, и я поспал. Я 4 часа вырубился так. Прилег, я 4 часа поспал в маске. Боже мой. Результат, я встал с утра, я понимаю, что да, в меня как вдохнули жизнь. Все, у меня, честно сказать, у меня начало уходить, ну, как вот, задышка. Мне стало легче дышать, видимо, легкие начал. В общем, вот была это первая моя ночь, когда я пересилил себя. На вторую ночь то же самое. Я уже понял, так, надо одеть, ну не до конца ее. Кто в противогазе бегал в армии, там, может, еще где, сам знает, как подламываешь, да, бежишь, дышишь через него. Все, пока полосы препятствий не это, пока газ не включат. Так же вот и я. Чуть подломил и вроде как дышу, оно воздух идет, он там сам пыхтит, что-то там, я его пыхтич называю, он помогает мне жить уже, без него я уже без маски даже не представляю, как спать. Хотя бывает, знаете, как говорится, ну, надоест это все, уже хотя привыкаешь и не замечаешь ее. Без нее уже как-то даже дискомфорт такой. Ну, бывает, просто заснул, все, уже я сплю всю ночь, там в 11 вырубился, в 7 встал. Проблем нет уже. За ночь, ну, может, раз в туалет встанешь, и то я, если встаю там в 2 часа, да, я стараюсь маску одеть сразу. Ну, бывает, проспишь всю ночь, уже не встаешь. Как бы уже, так вот. И вот первую неделю у меня были такие шубники ее одевать. Это просто было просто что-то с чем-то. Я ее не мог. Я с женой садимся, и я выхожу, говорю, ну, блин, фиг его знает. Я не могу, Ир, я не могу уже, я не могу в ней дышать, я не знаю, что делать. Она говорит, что, очередная ерунда. Я говорю, ну нет, ну мне же легче в ней. И мы же там, когда у доктора брали аппарат, я дышал, все было же легче. Говорю, ну буду бороться. Человек-то сильный, как говорится. Уже сколько пережил, и тут ерунда маска. Я ее в интернете я ничего не нашел. Хоть бы кто-то объяснил, что ты там одень, все. В общем, я ее одевал так, просто. Ходил, ни лямки, ничего, ходил ночью, бродил, тут доводил себя уже до того, что я падаю. Хотя при этом спать-то неохота. Уже, ну, когда вырубаешься под утро, уже там все, там час в ней поспал, 2. Все. Вот так вот было мое первое неделю я боялся. А потом началось. А потом началось выздоровление. Но шло, но я вам скажу, было очень тяжко. С маской я справился примерно за 2 недели, перестал ее пугаться, одевать. А вот со здоровьем началось улучшение, но это были болезненные улучшения, это я уже в следующем видео расскажу.
Будьте здоровы, до свидания.